Мы выехали на позицию, когда мы прибыли на место, сразу попали под жесткий обстрел. Нас начали обстреливать абсолютно всем. Все начиналось с обычных скидов, там гранаты, там бомбочки, эти всякие воги, и закончилось все кабами. Когда пацаны находились в блиндаже, прямым попаданием стволкой бля, попали в блиндаж. Именно сам снаряд попал в крышу блиндажа, ну и пацанов завалило бревнами, обвалилась крыша. В свою очередь мы оказывали всю помощь. и... В момент, когда это все произошло, мы находились под обстрелом еще два или три дня. И только тогда за нами приехал Ивак, приехала машина, мы забрали раненых пацанов. Соответственно, я поехал с ними. Ну, конечно, выезд у нас был очень веселый. Когда мы уезжали с того леса, нас два раза, ну, скажем так, нас два раза в задницу догоняла стволка. Еще чуть-чуть и попала бы прямо в нас. И плюс ко всему, помимо стволки, за нами еще гналась, блядь, пи***кая пивишка. Пацаны лежали раненые, я им кричал, держитесь, а держитесь, что есть сил. Ну, недалеко от нас она упала, взорвалась. Факт в том, что нам повезло. А потом, когда мы ехали, так чтобы так получилось, машина наехала на огромную бобину с проволокой. И проволоку намотала на колеса, соответственно, машина стала, ну, Машина она, она, она задымелась, и все, машина уже дальше ехать не смогла. И мы же давай пацанов вытаскивать с этой машины. Спасибо водителю. Огромное ему спасибо. Он вовремя сориентировался, он не поддался панике. Он по рации начал вызывать пацанов, которые. Как раз так получилось, что мы остановились возле тех точек, где другие экипажи находились. Буквально там 20 метров, 30 метров, ну плюс-минус. И они бы они быстро выбежали с той посадки и начали помогать нам вытаскивать пацанов. И когда мы их тащили, я тащил, особенно этого второго хлопчика, который был очень тяжело раненый. Стащил его в окопы. И в момент, когда я его стаскивал, я слышал, что еще одна пика FPV заходила на удар. Но она от нас взорвалась буквально метр в метрах 10 его собой, я вот так на него лег, так закрыл голову руками. Именно в этот момент такая именно каша в голове у меня произошла. Ну, я в какой-то момент уже даже жизнь успел попрощаться, потому что, ну, все, это все. Боженька нас пощадил, мы все-таки, судьба и удача была на нашей стороне, мы пацанов вывезли, все с ними хорошо. Они живые, все с ними нормально, мы передали их медикам. А буквально на следующий день вышли наши остальные пацаны. За это меня представили к награде, за сбережение людских життів. Для меня самое главное, что мы вывезли пацанов, они остались живые. То есть благодаря тебе, благодаря тому, что ты не испугался, не струсил, ты там не, не, не паниковал, благодаря тебе их сердца до сих пор бьются. Да, у нас э постоянно приходят новые люди, имею новые знакомства. Есть такое недопонимание, какие-то споры, возможно, ссоры. Да, есть такое. Но я считаю, это все мелочи жизни, потому что как бы конкретно ты не относился бы к своим побратимам, хорошо или плохо, ты, ты можешь с ними не общаться. Есть моменты, ты можешь их ненавидеть. Но опять же, я говорю, как есть. Но в случае какой-то беды ты забудешь абсолютно все, что было между вами что там было там в прошлом, перешагнешь через все свои принципы, но ты вытащишь своего побратима. В каких бы отношениях вы бы не были. Ты его вытащишь, а если надо будет, ты жизнь за него отдашь. Ну, я считаю так, и я считаю это правильно. Мой позывной Мортал. Я родом из Харькова, родился, вырос там. В армии я служу уже почти два года. Скажу сразу, я не контрактник, я не доброволец. Я обычный мобилизированный. Ну, я ни капли не жалею о том, что я попал в армию. Что я служу в рядах ЗСУ. Изначально, когда меня призвали в армию, все начиналось с пехоты. А потом, когда приехали ребята с другого батальона, они искали людей на пилотов молодых, опытных, сообразительных головастых хлопцев. И я пользуюсь случаем. Сказал, я хочу. Возьмите меня, я хочу, мне, ну, мне это интересно, то есть для меня это, ну, это что-то новое. Таким образом я попал в учебный центр, я выучился на пилота. Работа пилота разведчиком – это очень тяжелый труд, как и физический как и моральный и психологически, то есть это очень тяжело. Ты находишься на позиции, когда ты работаешь, бывают такие моменты, что в, ту, в твою сторону может что-то прилететь. Там, допустим, та же минометка, кап, баллистика какая-то. Кто-то может этого испугаться, кому-то страшно. А для кого-то это уже в порядке вещей, просто уже до такой степени уже мы, мы попривыкали, что. Вот, например, вот, допустим, я когда выезжаю на позицию, да, вот я когда работаю, когда летят в нашу сторону кабы, да, ну, взрываюсь где-то там. Ну, скажу за себя: вот я под взрывы кабов, я под них засыпаю. То есть они для меня уже как колыбельные. Пока рядом что-то не прилетит, пока рядом что-то не взорвется, но ну, я не усну. Там есть у меня там свободное время пойти там передохнуть, да, да, там немножко там поспать. Пока где-то рядом что-то не взорвется, не упадет, то, то есть все, ну я ж я спокойно спать не буду. То есть для меня это уже в порядке вещей, ну я уже, я привык к этому. Мы работаем беспрерывно, нон-стопом, то есть э, работают два человека, два пилота. То есть один борт вылетает, второй возвращается с зоны разведки, сразу перезаряжается и, вы, и сразу же вылетает чтобы не было никаких задержек между трансляцией, между стримами. То есть карусель у нас работает очень плотно. Понятное дело, что есть моменты, когда, допустим, там какая-то какая там неисправность с оборудованием, там может быть какие-то там задержки. Но не без этого. Ну, давайте говорить прямо и откровенно. Не без этого. Это может случиться абсолютно на каждой точке, у каждого экипажа. То есть я считаю, это, ну, это абсолютно нормальная ситуация. Самое главное, это вовремя реагировать на эти неисправности, вовремя их устранить, исправить, чтобы, опять же, чтобы не было задержек в полетах, в карусели. Понятное дело, когда ты проебываешь Мавик, да, это неприятно, это обидно. Немножко, скажем так, кошки на душе скребут. Блять, вот, проебал борта. Игрушка не дешевая. Но, тем не менее, ты проебываешь дроны во, во, время выполнения боевого задания. Даже если ты там проебал борта, но, тем не менее, этим проебанным бортом ты столько пи*** нашел. И благодаря тому, что ты их нашел, они уже мертвы, их уже нету. Это абсолютно нормальная ситуация. Мой самый первый боевой вылет, опять же, это было в Донецкой области, ощущения были, это ж я сейчас прилечу, это ж я сейчас прилечу в, в эту же зону ЛБЗ, это ж я сейчас буду врагов искать, буду искать русских, ага. Как бы было интересно, было даже немножечко страшно, такой адреналин присутствовал. А сейчас для меня это обыденное. Лично я отношусь к этому как, просто как к обычной работе. Для меня это не больше, чем работа. Больше всего мне нравится работать с мавиком с камерой ночного видения, то есть с тепловизором. То есть на таком мавике как бы и днем можно найти пи*** и ночью, особенно ночью. То есть как бы пи*** прятались, но все равно их видно. Пи*** и укрытия, те же блинтажи, там, те же норы. Опять же, пи*** техника, там, пушки, гармат, это что угодно. Самое Яркое задание, которое я помню, вот когда, когда я уже попал именно в разведку, был очень большой штурм со стороны пи***, когда шла колонна пи*** техники, когда было очень много личного состава, когда мы их разбивали, заводили пехоту, выводили пехоту. Когда мы выводили раненых, вся эта эвакуация. Пожалуй, да, для меня это самый такой именно яркий запоминающийся момент. А если вспомнить период, когда я был на скидах, это когда я скидами разъебашивал, блядь, вражескую КСП. Самое первое, что хочу сделать, когда закончится война, это увидеться с семьей, увидеть мать, обнять ее, сестра, брат, увидеть своего любимого человека, приехать к своей девушке. Любимая, привет. Понятно, что первое время я... Это же не первое, наверное, долгое время я еще буду вспоминать о войне. Меня не оставят в покое все эти события, которые со мной произошли вот все это время, что я пережил. Все то, что со мной было. А вообще, ну, хочу после войны заняться тем, чем я занимался до войны. Вообще, вот у меня мечта это ну, это, скажем так, это мечта моего детства. Я хочу стать успешным музыкантом. У меня вот с детства такая вот эта вот тяга к этому. то есть я такой именно вот, кроме рока, не слушаю ничего. Такой именно, так сказать, оторванный немножко парень. Мои любимые группы, вот, Рамштайн, Линкен Парк, Слепнот. Это такими, ну, скажем так, именно тяжеловесы. Единственное, что я хочу добавить лично от себя по поводу этого подразделения, где я служу, где я нахожусь по поводу Пентагона. Даже американские морские котики по сравнению с 225 нервно курят в сторонке.